задняя черепная ямка, фосса крании постериор. В ее состав входят затылочная кость, ос акципитали, задние части тела клиновидной кости, pars posterioris, корпус оси сфеноидалис, каменистая часть височной кости, pars petrosa, оси темпоралис. Отверстие задней черепной ямки. Большое затылочное отверстие. Форамен магнум. Подъязычный канал. Каналис гипоглоссалис. Еремное отверстие. Форамен югуляри. Мыщелковый канал. Каналис кандилярис. Сосцевидное отверстие. Форамен мастоидеум. Внутреннее слуховое отверстие. Порус акустикус интернус.